Представьте, август 41-го. 60 километров пути пешком, еще и с телегой. Все для того, чтобы передать еду голодным мужьям, которых вот-вот заберут на фронт. И это не легенда, а трогательная история, которая воплотилась и стала негласным символом Стерлибашевского района. В проекте о том, как потомки героев воплощают свое дело на своей земле. На часах 9:00. В администрации время ежедневной планерки. Запускают мотор муниципалитета. Уважаемые коллеги, давайте мы с вами рассмотрим наши текущие и внеплановые вопросы. Сейчас вот погода хорошая, сами видите, поэтому каждый солнечный рабочий день надо максимально использовать, особенно там, где у нас строительство, ремонтные работы, чтобы простоя не было. В центре внимания все то, чем дышит район. После сверки целей поручения разлетаются по адресатам, чтобы к вечеру каждый километр дорог и вопрос жителя обрели свой голос. В нашей большой республике чем Стерлибашевский район отличается? Вот чем он славится? 300 лет назад первые медресе на территории обширной нашей республики появились именно в селе Стерлибашево, и люди приезжали за знаниями религиозными получать именно здесь. Мы этим гордимся. Основную экономику составляет наши сельхозпредприятия, наши фермеры, наши аграрии, которые сеют поля, занимаются животноводством. И отрадно то, что в этом году погода благоволит. Теория отработана. С утра пораньше пора к аграриям. Выезжаем из райцентра в Амирово. К слову, в этом году селу исполнилось 270 лет. Бывает, как вы сами за рулем, может быть, выезжаете так внепланово посмотреть? Бывает, да, конечно. Значит, и самостоятельно за рулем передвигаться приходится, смотреть, потому что, когда едешь за рулем, даже больше видишь, обращаешь на некоторое внимание. Та же самая дорога, значит, где нужно подремонтировать, где нужно грейдом пройтись, выровнять. Традиционно, да, выезжаем по сельским поселениям, с главой сельсовета посещаем социальные объекты, тут школы, детские сады, сельские дома культуры. В селе есть хозяйство, которое задает тон всему Стерлибашевскому району. Здесь заново строительство получается. Мы один старый склад сломали, он из камня сделан был. И поставили вот два больших ангара. Каждый ангар гранит где-то 2500 тонн зерна. Потом сразу поставили автовеса на 80 тонн. Один ангар для подсолнечника, второй для зерна. Рустам Камилович, как вам? Зерно сухое, да, сохранилось очень хорошо, зиму перезимовало. Да, то есть склад выполняет ту свою функцию, для чего он был построен. И сами видите, огромная территория. Внутри склада КАМАЗ с прицепом здесь спокойно может заехать, развернуться, разгрузиться или погрузиться. Люди работают, стараются дорожать своей работой, и у них все получается. В планах построить зерноочистительный комплекс, чтобы довести урожай до идеальной кондиции. А главное, с прошлого года сельчане начали получать зерно за пай до уборки, не дожидаясь нового сезона. Хайрекун, добрый день. Халяргнисек. Привет, Кого кормить будете зерном? Утяп-тепляп. Да, сколько у вас паевых земель? На 4? Тогда, получается, вы будете получать 20 центнеров зерна, да? Поэтому приехали с прицепом, да? Как зерно? Отлично, отлично. Блестяще. Это по федеральной программе «Комплексное развитие сельских территорий». Министерство сельского хозяйства республики нас поддержало, включило в этот проект. Прошли конкурсный отбор. И вот видите вот такую красоту. Здесь сделали в виде реконструкции. Здесь полностью поменяли концепцию, сделали большую площадку. Ветхая стела, помнившая послевоенные годы, уступила место мемориалу, в котором бережно сохранили имена сотни воинов, ушедших на фронт. Хайрлы күн, сәлләр генесе. Правда саптырдымы? Киндегелимена. Үдегеден тугандарыгынын фамилияларын карайгымыз да. Әйе, карадык мына таныштырабыз балалар. Онуклар, правнуклар. Біз бик шатпыз бүтін ауыл халқы исеменнән. Мына балаларыбызга, онукларыбызга киләсәк, бүгенге уже с гордостью күрсәтә алабыз үзебезнең ата-бабаларыбызның истәлеген. Зур рәхмәт сезгә барсы. Рәхмәт, рәхмәт. А рядом со сквером мечеть, ставшая вторым сердцем села. Вековые традиции здесь переплетаются с заботой. Алейкум ассалям, Полина Хадрат. Рады вас видеть. Сізді. Да.
Мы пришли к вам в гости. Буквально вот в прошлом году, тоже это в рамках программы «Атайсал», сделали пристрой в мечети. Мы хотели это сделать в складчину, сколько сможем собрать. И Иисус Иванович говорит: да ладно, давайте я вот все расходы на себя возьму. И на самом деле в прошлом году вот он приехал, забетонировал и построил такой вот пристрой, потому что он был необходим. То есть, когда пристроя не было, сразу заходили, весь холод, он распространялся в зал. Люди сдержанные, скромные. Кто скамейки сколотит, кто электричество в храм протянет. А в тихих молитвах и поминании ушедших и дуа за тех, кто сейчас на страже Родины. Такой уж здесь характер. Меньше говоришь, больше помогаешь. Следующая точка – Амировская школа. Небольшая. Учатся в ней всего 28 детей. На летних каникулах ребята погружены в занимательные программы от движения первых. Приятно смотреть, как вот дети, значит, здесь занимаются, проводят мероприятия, соревнования. А вообще эта школа у нас капитально отремонтирована. Спасибо главе республики Башкортостан Хабирову Ради Фаритовичу, потому что на программу реализации капитального ремонта с республиканского бюджета он выделил средства на благоустройство прилегающей территории. То есть рассуждали как, то есть если школа будет красивая, надо, чтобы и территория была благоустроена. Забота о детях здесь не на словах, а в сметах и проектах. С 2022 года в Стерлибашевском районе преобразились 10 школ. И каждый капремонт как закладка нового фундамента для всего муниципалитета. А вот и место, где детский смех звучит круглый год. Филиал парка «Патриот». Только за лето он принимает свыше 1000 ребят. Мы очень рады видеть наших родителей, которые тоже постоянно приводят своих детей. Ренат и Евгения вот, со своим 7-м ребенком. На сегодняшний день у нас 4-й ребенок уже ходит в этот лагерь. В свое время, когда он был еще орленком, я сюда ходил. Мне уже 43. И вы представляете уже, сколько времени уже прошло. Сейчас наши дети сюда ходят. И дети должны расти патриотами. Мы как раз попали на открытие очередной смены. Кто здесь уже второй раз? Вот сколько рот. А кто 3-й раз? Ой, и такие есть, да? А сколько 5 раз здесь было уже? И такие есть. Молодцы. А вы откуда? Это мой 9-й. 9-й? Благодаря федеральной и республиканской поддержке здесь отремонтировали здания, выросли амфитеатр, новые площадки, 2 спальных корпуса. Девушки, в 4-5 раз приезжаете. Почему? Чем зацепил лагерь? Здесь такой, знаете, вайб такой вообще очень классный. Мне очень здесь нравится. Потому что здесь, и вожатый, хороший. Вроде сначала не нравится, а потом такой чуть-чуть проходит времени и обратно уже начинаешь привыкать как к своему дому. А вот новый модульный дом культуры села Первомайский. Еще в 2019 году в ходе рабочей поездки глава Башкортостана Ради Хабиров поручил создать социально-культурный центр. Как итог, появились 100 посадочных мест, самодеятельные ансамбли. В стенах здания кипит жизнь. Здесь же все свое свободное время оставляют неравнодушные мастерицы. Здравствуйте, девчата! Это вот наша гордость, наши девчата, которые своим трудом приближают победу. Вот 1000 квадратных метров уже масс-сетей сплели. Ну и здесь вот это не простые сети, это на самом деле это тяжелый труд, потому что они по определенной графике придут. Это федеральный проект, одним из первых, значит, в Стерлибашском районе подхватили. Тепло родного дома, адресные посылки, сотни сплетенных маск-сетей, как надежная броня для бойцов. Язат Алгач, он же у нас трудился долгие годы главой сельского поселения Ешаргановский сельсовет. В апреле месяце прошлого года Язат Алгач принял решение подписать контракт и отправиться защищать нашу родину на передовой. Выполнял боевые задачи.
погодные условия тоже суровые. Зима свое дело делает, дожди. А вот наши, я написал, плащевки, да, дольше хватает. 2 раза Рустам Камилович сам лично приезжал к нам. Он привозил сколько. Потом волонтеры, наш район, что нам отправляет, она, главное, доходит до наших именно ребят адресно, точечно. Большая подспорье для нас. День клонится к закату, но у главы администрации остается еще одно дело. Выдвигаемся в Стерлибашево и заезжаем в Парк Победы, посмотреть, что делается. Именно его благоустройство было одной из горячих тем утренней летучки. Здесь у нас по федеральной программе «Городская среда» идет благоустройство парковой зоны, прилегающей территории. Вот вы здесь видите, подрядчик работает. Здесь запланировали расширить тротуар, сделать стоянку для автомобиля. Давайте пройдемтесь, посмотрим. Какие работы на сегодняшний день успели уже сделать? Мы установили бордюры, расширили проезжую часть, пешеходный переход. Подготовили под асфальтирование. Надо проследить за качеством асфальта, чтобы было уплотнение сильное. Да, чтобы мы нас постоянно под контролем держим. Вот. А работу когда планируют завершить? До конца лета у нас срок есть, но мы подрядчика просим выполнить эти работы как можно быстрее. Рустам Камилович, небольшой блиц-опрос. Нужно будет экспромтом ответить буквально на 3-4 слова, наверное. Вы готовы? Да, конечно. Первый вопрос. Что для вас Стерлибашевский район? Для меня Стерлибашевский район это родина, на которой приятно трудиться, хочется трудиться. Ну и главное, ее ценность – это жители. С какими мыслями вы каждый день приходите на работу? Чтобы этот день прошел эффективно, и все проблемы, вопросы, которые они возникают, чтобы они решались. Чувство от выполненной работы мы можем оценить только тогда, когда видим и слышим из уст наших жителей слова благодарности. Какая ваша самая большая мечта? Ну, самая большая мечта, наверное, чтобы все школы, все детские сады, все наши сельские дома культуры, они были все у нас новые, отремонтированные. И обращаясь ко всем жителям Стерлибашевского района, что бы вы им хотели сказать? Коротко и по делу. Каждому жителю Стерлибашевского района я бы пожелал быть здоровыми, чтобы были здоровы их близкие. Мы все верим в единую цель – это скорейшей нашей победы. За один день десятки километров и лиц, сотни вопросов и столько же решений. Для руководителя это не рутина, а главные артерии района, биение которых он чувствует, находясь здесь, на своей земле.